Да, ребята, мы сейчас с вами идем гуляем по лесу. Сейчас встречались с этим человеком. Это вызвало во мне какие-то ностальгические воспоминания. Я потом поплакала. Да, было и такое. Ну, это к вопросам женственности, слабости, слез и всего остального. Ну, я все-таки поняла, что я не какая-то там тетя-матютя, скажем так, и скорее все-таки как-то это все давление к силе, а не к слабости, поэтому вот такое. Смотрите, там у нас кошечка черненькая. Кстати, очень часто этих черных кошечек встречаю. Ну, что поделаешь, я в них не верю, кстати, поэтому зависит от того, во что вы верите. Я в это не верю вообще. Да. Сейчас мы подойдем с вами к реке. Я сегодня духами попшикалась, и я от них кашляла. Вот причем попшикалась так совсем чуть-чуть. Я их потом стерла влажной салфеткой. Они почему-то не стерлись. Все равно кашляла. Да, вот такое. С вами подойдем к реке. Это у нас река Днепр, в городе Запорожье. Как это все тут выглядит. Напишите, как проводите вы осень. Какой-то ресторан. Я в нем ни разу не была, только фотографии видела в интернете. Вот. Пойдем мы с вами дальше. Раньше были столики, сейчас их нет. Хотя нет, они есть не дальше. С вами посмотрим. Мы с собой носим антисептики, прыскаем руки и потом уже что-то кушаем, что мы с собой принесли на пикник. Обязательно овощи с собой берем, потому что очень важно кушать овощи. И взяли еще термос с чаем.